Та, ефірі фіріла студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про детективну історію з експонатами Одеського археологічного музею, викрадені курильні татарські та турецькі трубки 16 18 століть, повернулися до запасників установи. І повернення це сталося завдяки журналістському розслідуванню. Кореспондента видання Думська. Саме Георгій Акмурза, також відомий одеському читачеві як Олександр Сибирцев, побачив артефакти на приватному онлайн онлайн аукціоні. Одну люльку невідомий намагався продати за 150 гривень. Про знахідку журналіст повідомив правоохоронців та дирекцію археологічного музею. І от у п'ятницю старожитності повернулися до фондів установи. Більше про розслідування та загадкову історію зникнення експонатів спитаємо в Олександра Сибирцева. Журналіста. Олександр, вітаю вас. Так, добрий день. Добрий день, дякую, що долучилися. Е, ну, детективна направду історія. Е, перенаправляємо також наших глядачів до сайту Думської, де є е, матеріал. Один ваш. Потім матеріал з словами директора археологічного музею власне про повернення трубок. Е, розкажіть, як ви власне натрапили на цю знахідку на онлайн-аукціоні? Как они оказались на аукционе? Я правильно понял вопрос? Как вы побачиваться? Як вы их нашли? И как мы? Ну, дело в том, что это журналистская работа. Я просто мониторил, мониторил этот сайт и увидел. Это, может быть, определенная случайность, но не совсем, потому что я занимаюсь давно этой темой. Темой пропавших экспонатов, раритетов из музеев. Но меня сразу заинтересовали, заинтересовали порядковые номера, обозначения, которые характерны только для музеев на этих предметах. И когда я увидел эти номера и даже бирочки, я попытался их расшифровать и увидел, что там аббревиатура Ee, старая аббревиатура Одесского государственного археологического музея э ОДИМ это Одесский государственный исторический музей так он назывался раньше ee, естественно что эти номера свидетельствуют о том что это э предметы из фондов из экспозиции музея я Як вони могли опинитися на онлайн-аукціоні? Я так розумію, ви прослідили їхній шлях і дещо відновили, наскільки змогли оцю цю схему, як вони потрапили до приватників і опинилися у продажі? Ну, є, я предположив, що вони... спочатку предположив, що вони були похищені із експозиції. Ну, потім я. все-таки обратился в полицию. Меня очень заинтересовала эта ситуация. Обратился в полицию, затем перезвонил директору музея археологического Игорю Пеструилу, который подтвердил у меня из записи телефона, который подтвердил о том, что эти предметы действительно из фондов музея. И, но ну, каким образом и когда они пропали, он не ответил он попросил взять паузу в неделю, чтобы не помешать следствию, так как он мне сообщил, что он тоже обратился в полицию по поводу обнаружения. Хотя я подозреваю, что он об этом узнал только от меня первый. Я думаю, что он действительно обратился в полицию. Я тоже поставил в известность, проинформировал правоохранителя о том, что Предметы из экспозиции частной продажи на аукционе, интернет-аукционе «Виолити». После этого выждал паузу и уже перезвонил. Мне сказали, что в полиции заверили, что будут заниматься этим делом. И перезвонил потом через 10 дней Игорю Пеструилу, попросил прокомментировать, но он достаточно, ну, скажем так, некорректно, некорректно попросил меня не писать об этом. То есть для меня загадочно, почему он. Хотя, с одной стороны, по-человечески, я понимаю, что это служебная хладность, может быть, даже и не его вина, не... потому что у меня уже была информация, что эти предметы пропали года на три раньше, чем он вступил в должность. И пропали при определенных обстоятельствах. Эта информация была инсайдом из правоохранительных органов. Мне сказали, что эти предметы были года три назад отданы частному реставратору для восстановления, приведения их в порядок. Реставратор умер, и после этого эти предметы потерялись ну, естественно, тут же возникает куча вопросов. Каким образом, почему музей ждал три года и не выяснил, куда пропали предметы, что происходит с описями фондов, так как все предметы имеют предковые номера, и почему, собственно, они всплыли только сейчас и уже в частных руках. Вот эти вопросы я попытался задать директору, но он, э, ответить отказался. Я додам, Олександре, що ми також хотіли поставити ці питання директору Одеського археологічного музею. Ми сьогодні з ним зв'язувалися. У коректній формі він відповів, що у нього наради і вони триватимуть кілька годин, тому дати нам коментар він не зможе. Ну, от така була відповідь. А, дивна відповідь, але ну маємо, що маємо. А, ви зазначали, що оці трубки не мають значущої цінності. Ну вартості у гривні або в іншій валюті мається на увазі. Звісно, що археологи вкладають інше поняття цінності в експонати. А, направду вони недорогі, бо вартість однієї трубки 150 гривень. Ну здається, це ну, як три буханки хліба. Ну, на самом деле, мы речи не не может идти об материальном исчислении их стоимости. Это предметы исторического достояния э, Украины. И э, прежде всего они важны как э, предметы, которые могут показать, дать дополнительные знания историкам, краеведам, археологам о о распространения это татарские курительные трубочки и э, о культуре э, тех людей, которые жили в 16-18, 17-18 веках на территории северо-западного Причерноморья. И стоимость 150 гривен, ну, она может э, на, на Виолете, на частном экспон... э, интернет-аукционе их могли выставить за три, за 5 гривен, за тысячу гривен. То есть это все зависит от понимания, и видения того временного владельца, у которого я в кавычках говорю владельцах, у которого они оказались. То есть, видимо, этот человек не видел настоящие ценности. Да, действительно, они местами поломаны. То есть что свидетельствует о том, что никакой реставрации не проводилось. Но в любом случае со мной связались уже историки, археологи из Киева, которые подтвердили, что эти предметы ценны, и они имеют историческую, прежде всего, научную ценность, и они пишут работу как раз по этим предметам. И есть еще одна информация, что вот ну, сейчас прозвучала информация в СМИ, что якобы предметы все возвращены в экспозицию музея. Я посчитал предметы. Я думаю, что это не вся коллекция, которая возвращена в музей. Я тут доцільно було б почути да тут доцільно було почути директора музею, щоб він підтвердив або спростував, чи всі трубки повернеться так за описом. Е, Олександре, вам вдалося щось з'ясувати про от того самого тимчасового в лапках власника експонатів е, у нього демонічне, нібито прізвище Сатанов. Так е, якщо я правильно е, згадую, хто ця людина? Ви з'ясували? Нет, конечно, я не, это псевдоним, скорее всего, это никнейм, под которым кроется реальный человек. Но я смотрел остальные его лоты, это Одессит. Ну, лоты его ничего особого не представляют, достаточно копеечные предметы быта культуры там, 19 начала 20 века. И вот эта коллекция трубочек, она достаточно интересно тем, что она резко выбивается из всего того, что он продает в интернете. Это не запрещено продавать. Это у нас нету, у нас прежде всего коллекционирование разрешено и коллекционирование в том числе историческими предметами. Но проблема была в том, что там стояли предковые номера государственного музейного учреждения, где они должны были быть. Ну а кто этот человек и чем он занимается, пока остается под вопросом. Я думаю, это в видении и в при правоохранительных органов, которые должны этим заниматься. У вас есть надежда, что будет порушено криминальную справу и процесс триватиме, процесс расследования и притягнення до ответственности певных осіб? надежда, ну, как сказать, я продолжаю этим заниматься. Я не оставлю это вопрос так, и это неприятный случай. я все таки хочу добиться правды, что произошло с фондами, с экспонатами, почему они попали в частные руки. Полиция, полиция — это, прежде всего, инструмент, инструмент и полиция служит в Украине интересам народа. В всяком случае, я так надеюсь, в данном случае интересам научного учреждения, государственного. И я думаю, что мы добьемся правды. Шана вам за це. Будемо сподіватися, якщо можемо чимось допомогти, звертайтеся. І от наостанок, ви закінчуєте вашу статтю, е, ну, десь таким текстом приблизно передаю суть, е, що подібні схеми працюють і в інших музеях. Можливо, і можливо, е, ну, можна не дорахуватися е, певних фондів. Е, От наскільки такі схеми направду, ви зустрічали ще от за період своєї журналістської роботи, і наскільки війна могла впливати на втрату експозиції і фондів? Да, но по поводу війни я можу сказати одно: що огромное количество експонатів Україна лишилася по війні російських агресорів? И эти экспонаты начинают всплывать даже не в Украине, а где-то в стране 404, в нашем северном соседе, где-то в частном владении. Это те музеи, которые оказались в оккупации, временной оккупации, временно контролируемые врагом. И там происходило действительно мародерство и грабеж. Я не могу сказать, что это системное явление и в э, Украине, в, в, в остальной Украине, которая контролируется властями. Я думаю, что, к сожалению, это эксцесс и, может быть, один из единичных. Но по моей информации, э, во многих музеях, и это было уже э, ранее, это касалось и Одесского художественного музея, где когда-то пропала картина Вызовского «Морской вид», мы так и не смогли когда-то узнать, если она действительно в запасниках. То, что в одно дело в описях она числится, потом не числится, никто ее нигде не видел. Потом то же самое касается картины Караваджа, которая пропала когда-то, ее украли. Она, ее долго реставрировали, потом вдруг, вдруг выяснилось, что это копия картины. Но копия картины написана э, в той же эпохе его одним из, э, скажем так, подражателей. Но до этого она считалась Караваджо. То есть очень много в музеях, и, к сожалению, музеи, это сейчас государственные, особенно музеи, представляют собой очень закрытые учреждения, э, сотрудники которых не заинтересованы придавать огласки, что же там происходит в запасниках, фондах, потому что некоторые предметы все таки всплывают, и об этом есть в СМИ много упоминаний, когда картины всплывали в продаже. И я думаю, что все таки нужно более открыто, открыто и политика сотрудничества со средствами массовой информации, которые занимаются этой темой, потому что сами археологи вот такими отказами в комментариях, вот как вы сегодня сказали, мне точно так же Игорь Пеструил отказал в комментариях в последнем разговоре, но не, делает, не, не вносит ясности в этот процесс. Так, погоджуюся. И вот ваши слова, цим бы хотела закінчити про влияние вплив войны, Додам конкретним прикладом у нас було інтерв'ю з директором, виконувачем обов'язки директора Маріупольського краєзнавчого музею. І один, до речі, тим і займається, що, попри те, що музей по факту вже не існує, хоча нібито там окупант намагається щось відновлювати. Але вся експозиція краєзнавчого музею в Маріуполі була вивезена до Донецька, а потім деякі експонати, особливо цінні, з'являлися на території Російської Федерації. І у директора є конкретні цьому. Підтвердження, я сподіваюся, ми повернемо всі наші землі, всі музеї, всі наші експонати там, де вони мали б бути. Я дякую вам за включення. Олександр Сибирцев, журналіст, був на зв'язку з Лайф студією. Цей ефір для вас провела я Ольга Гвоздецька. Трубки 16-18 сторіччя татарські, турецькі повернулися до одеського археологічного музею. Чи сталося б це, якщо б журналіст видання Думська? Раптом не побачив їх на аукціоні онлайн приватника певного е, невідомо, але добре, що це так все і сталося. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.